В зимний период мы часто болеем простудными заболеваниями. Простуда иногда сопровождается кашлем. Самым лучшим средством от кашля и бронхитов является корень солодки. Здравствуй, друг! Ты на канале Амбассадор здоровья. Сегодня я расскажу вам о простом растении с необычным сладким вкусом – о лакрице или солодке. Лакрица или солодка голая или солодка гладкая – это многолетнее травянистое растение семейства бобовые. Слово лакрица происходит от греческого языка, что означает сладкий корень. Растет солодка в долинах и поймах степных или полупустынных рек, на песчано-ракушечных валах в приморской зоне, в степях и полупустынях, на лугах. Предпочитает песчаные и сланцеватые почвы. Лечебные свойства солодки известны более 5000 лет. Первым ее описал Шэньнун в своем трактате Бэнцзао. С тех пор она используется в восточной медицине наравне с женьшенем. Древние китайские врачи считали, что для омоложения и укрепления солодка очень полезна. Согласно древнеегипетской медицинской энциклопедии, известной как Папирус Эберса, она была названа противовоспалительным и общеукрепляющим лекарственным средством. Средневековый французский врач Одо из Мена использовал корень солодки от кашля при бронхите, воспалении легких, лечил им гастрит и другие заболевания желудочно-кишечного тракта. Какой же состав у солодки? Корни солодки содержат тритерпеновые сапонины, глицеризин и кислоту глицеризиновую, флавоноиды, рутин, астрогалин, стерины, аспарагин, кумарины, кислоту аскорбиновую и другие соединения. Ведущая сфера применения солодки – это лечение заболеваний дыхательной системы, разные виды кашля, бронхиты, трахеиты, а также патологии пищеварительной системы, воспалительные заболевания. Среди действующих веществ корня солодки выделен компонент, который может подавлять вирусные частицы. За счет глицеризиновой кислоты солодка обладает антисклеротическим эффектом. Данная кислота реагирует со стериновыми молекулами, тормозя синтез плохого холестерина. Кроме того, солодка обладает противовоспалительными и антиаллергическими эффектами, помогает в стимулировании активности надпочечников. Сапониновые вещества солодки помогают усиливать производство слизи в пищеварительной и дыхательной системе, защищая ткани от раздражения и влияния агрессивных лекарств, вирусов и микробов. Также они разжижают скапливающуюся в бронхах мокроту, помогают ее откашливать, а также дезинфицируют слизь. Флавоноиды солодки обладают легким болеутоляющим эффектом, помогают уменьшать спазмы и воспалительный процесс, помогают расслаблять гладкие мышцы в бронхах и кишечной стенке. Также эти вещества нормализуют проницаемость капилляров для жидкой части крови. Солодку активно применяют во многих сферах медицины. Например, в гинекологии она показана при воспалительных процессах в области шейки и тела матки, помогает в заживлении ран и восстановлении организма, нормализует работу щитовидной железы, помогает в коррекции пищеварительных патологий. Также солодку применяют при лечении кожных патологий, включая дерматиты, акне, сиборею, псориаз и экзему. Препараты с корнем солодки используют для лечения патологий полости рта и носа. Корень солодки стимулирует выработку инсулина, помогает работе поджелудочной железы, помогает восстановлению после химиотерапии. Солодка стимулирует организм, помогает в повышении иммунитета, борьбе с системным воспалением, обладает слабым антидепрессивным эффектом. Корень солодки используется и в косметологии. Он входит в состав практически всех кремов для лица в антивозрастной программе. Используется омолаживающий и отбеливающий эффект этого растения. Корень солодки для волос служит действенным средством против выпадения и слабости их. Подходит для тонкого, пережженного и крашеного волоса, так как обладает не только оздоравливающим, но и обволакивающим эффектом. Хотя это относительно безопасное растение, для использования корня солодки есть ряд противопоказаний. Так, ее нельзя употреблять при любых острых патологиях со стороны пищеварительного тракта, при любой форме сердечной недостаточности, при гиперактивности коры надпочечников, на фоне гипертонии, при ожирении, на фоне повышенной свертываемости крови, при выраженных отеках, при нарушении работы почек. В промышленности корень солодки применяется в качестве пенообразующего вещества для пенной флотации металлургии и в составе смеси для заполнения огнетушителей. На Кавказе и Средней Азии отваром из корней окрашивают шерсть. В табачной промышленности ее используют для придания вкуса и ароматизации жевательного, курительного и нюхательного табака, а в Японии при производстве безникотиновых суррогатных сигарет. В кулинарии корни и корневища растений применяются в виде экстрактов, сиропов, как суррогат сахара и пенообразователь в безалкогольных напитках, пиве, квасе, тонизирующих напитках для лучшего взбивания яичных белков. Растение применяется для изготовления кофе, какао, маринадов, компотов, халвы, карамели и пастилы. В Киргизии он используется как суррогат чая.
в Японии в качестве пищевой антиоксидантной добавки. Лакрица также известна как афродизиак. Исследователи установили, что среди предложенных ароматов запах пончиков с лакрицей находится на втором месте, а самым возбуждающим ароматом для мужчин является запах тыквенного пирога. Надеюсь, данная информация была для вас очень полезна и интересна. Желаю всем здоровья и до следующих встреч!